Был очень тяжелый день. Я решил лечь спать пораньше, часов в 9. Перед сном я, как обычно, принял душ, сделал вечернюю зарядку, завел будильник и лег в кровать. Я долго лежал, ворочался сбоку на бок. Глаза уже слипались, но сон почему-то никак не шел. Я начал вспоминать разные случаи из своей жизни, думать о разных вещах, мечтать о том о сём. Когда же наконец-то начал засыпать, я почувствовал что-то странное, словно не заметил нечто важное. Должно быть, паранойя разыгралась, подумал я и начал снова засыпать. Когда я уже был готов провалиться в забытие, я услышал тихий стук в окно. Наверное, показалось. Проскочила мысль у меня в голове, и я не придал значения, попытавшись вновь заснуть. И опять безуспешно. Стук уже более громкий, более реальный. Должно быть, ветка дерева. Дал я объяснение на этот раз. Снова стук, и снова громче. Мое сердце стало чаще колотиться в груди. «Успокойся, ты давно не был у своего психолога. Бояться нечего», — успокаивал я себя. Громко, словно с издевкой. Сердце забилось в груди, словно пойманная в клетку птица, желающая на волю. «Все это твое воображение, бояться нечего, просто засни и все», — успокаивал я себя. Но все безуспешно. Было так страшно. Мне не было так страшно никогда. Я часто дышал, сердце бешено стучало, тело прошиб холодный пот, а на глаза наворачивались слезы. Я уже не был способен думать ни о чем, только бояться. Я медленно сходил с ума. Просто нужно проверить и успокоить себя. Это же так просто, посмотри в окно, думал я, но не мог заставить себя даже повернуться к окну. Когда же это закончится? Так я провел всю ночь, в ужасе, с чувством безысходности. Когда я пришел в чувство, было уже светло. Стук в окно прекратился. А еще минут через 5 зазвенел будильник. Я встал и медленно повернулся к ненавистному окну. Меня прошиб холодный пот, а по спине побежали мурашки. На стене было написано чем-то багровым. «Ты рад, что так и не повернулся к окну?» С тех пор я лежу здесь, в психиатрической больнице. Каждую ночь он навещает меня и стучит в окно. Все стучит, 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 стучит.